С первых дней полномасштабного вторжения 24 февраля лютого завез семью в безпечне место, передал справы по работе, а 25-го я уже был в строю. Ну, в початку мы стояли на блокпостах, а потом Потем я за личным бажанием перевелся в роту, что мало вырушать на Донбас. Первым в жестокие бои попала сама наша третья рота. Мы ну, не только не сдали ни одной позиции, у нас даже в мыслях такого не было. Мы еще поджимали позицию Вагнера. Ну, в то час мы против них стояли ближе э, селочка Верхних Каменских. Дальше были другие позиции. а ранило меня. Во второй половине лютого 23-го Руковы били села Федоровка Бахмутский район Тогда там тоже очень жестко было Потому что Вагнер Ну не Вагнер, там, там сборная команда была их. Они <coughs> любыми путями хотели взять Бахмут И вот это там жестко конечно было Вот этому я помню Заходим мы в посадку Ну и посадкой ее не назовешь Это то что осталось Там пни, ветки, там такая просто каша и, и позиция меня зовешь, потому что ямы были там, ну, не блиндажей, не окупов, просто вырытые ямы, где можно было спрятаться. Это справа от Солидара танк так добросовестно. Э, слева не на место 120 а спереди татаро-монголы с криками за Россию. Это. И, вот, и это же было как, э, целодобово, целодобово, ну, с небольшими перерывами, перерывами, пока там танчик перезарядится, пока они своих трехсотых позабирают, бо двухсотых они не забирали. Такой. И здесь, это на третий, на четвертый день, я уже точно не помню, был такой вот. Нам, с нами стояли погранцы, они поведомили, что нас обходят. И пришлось вылази, вылазить из укрытий, из ям на открытую местность, ну, занять полу, там, полукруговую оборону. Ну и десь там через деякий час мина рядышком шлепнулась. Там, меня трохи присыпало, трохи оглушило. Ну я уже почувствовал, что был ранен. Ну, не, не почувствовал, увидел, когда на снегу уже кровь была. То, спасибо побратимам, они вовремя наложили турникет, пере, это, перемотали меня. Ну а потом было, что месяц месяц я в госпитале потом реабилитация, потом вид починок, ВЛК, МСЭК. дали мне третью группу по войне. И я, это, я только документы получил, я сразу вернулся к пацанам, потому что это... Хотя я, меня оставляли в Умане, это, как инвалида войны, но я ну, я посчитал нужным поехать обратно ну а потом после 10 месяцев вообще батальон первой ротация 10 месяцев отвоевал на Донбассе нас вывели да. ну, на отдых мы там сбивали шахеды и когда вывели уже появилась возможность проликоваться и потребность Это в общей сложности прошел 4 стационара и уже, Летом прошлого року я, я списался по здоровью. Ну а зараз я фахиве супровода ветеранов демобилизованных особ, ОСИП. Если раньше была какая-то разрушающая функция, то сейчас уже созидательная, помогаем ветеранам адапт, адаптироваться к мирной жизни.